Hello, boys and girls! Сегодня мы сделаем с вами забавную, классную, веселую, задорную физкультурную паузу. Если вы устали от своих уроков, ну или каких-нибудь дополнительных занятий, если вы еще не в школе, то самое время включить нашу английскую песенку и позаниматься. Но прежде чем мы ее начнем танцевать, она очень коротенькая, легенькая и прям забавная, чтобы вы отдохнули, размяли свои косточки. Прежде чем мы ее начнем, я вам расскажу, о чем она. Итак, наша сегодняшняя песенка называется Rain. Это значит дождик. И чтобы вы понимали, что мы поем про дождик, который идет из тучки, я нарисую вам тучку. И из нее капает дождик. Сейчас мы еще добавим синих капелек воды, да? Вот. Это Rain. Давайте позовем. Rain. Мы будем просить дождик, дождик. И мы будем дождик изображать капельки, вот эти капающие вниз, да, вот так, ручки. Мы что-то писали, рисовали, и наши пальчики устали. Помните эту зарядочку, да? Rain, rain. Мы будем говорить дождик, дождик. Дальше уходи любой рукой, какой вам больше нравится. Go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Приходи снова в другой день. Маленькие детки, мы изобразим маленьких зайчиков, это нас. Little children wants to play. Маленькие детки want to play, хотят играть. Want to play мы изобразим, давайте в мячик, мы хотим играть в мяч. Маленькие дети хотят играть, и поэтому приходи в другой день. Ну что, попробуем изображать дождик. Давайте, наша зарядочка. Танцуем, данс, данс. Rain, rain, go away, come again another day. Little children want to play, so rain, rain, go away. Танцуем! Это у нас физкультурная минутка. Можно и маму подключать. Rain, rain, go away, come again another day. Little children want to play, so rain, rain, go away. И танцуем до конца. Браво! И в конце я вам говорю bye-bye. Goodbye, children. See you next lesson.